Я за сутки бы столько не стрелял, сколько за те трое суток. Открываю глаза и смотрю, их там уже такое казино, стоит человек 15. Командир разведки сказал, что командир взвода нам ценнее живой, нежели мертвый. И поэтому меня не расстреляли. К сожалению, лучше бы расстреляли по сравнению с то, что было в плену. Начали допрашивать все дела. я это прекрасно понимаю, как, как эта структура работает. Ну что им нужно что-то дать э, в плане э, допросов. Ну, потому что если ты будешь просто молчать, это ну ничего, они все равно из себя все Ну, а даже если ты врешь, ну это надо понимать, как. Я сильно переживал во время плена, чтобы я ну, себя накручивал, чтобы не думали, что я там предатель или добровольно сдался в полон. Я сидел в, как они называли, критой тюрьме особо строгого режима. То есть нам, ну, как с террористами обращались. То есть нам нельзя было ни глаза открывать, ни, там, ни голову поднимать. Сколько за вы пробовали в по Полтора руку Был обмен тысяча на тысячу. Я в него попал. больше всего я переживал, что обо мне думает моя команда. Он-то сейчас всю душу вложил в свою службу. Но я живу этим.